Здравствуйте, мои дорогие телеглядачи! Сегодня мы с вами будем дегустировать итальянскую конфету от кашля. Она называется риккола. Сейчас будем пробовать. Открываю. Вот она такая какая-то коричневая. Со вкусом мяты, скажем так. Ой, невкусно. Я не знаю, помогает или нет, но конфета есть конфета. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал. Если вам понравилось это видео, ставьте пальчики вверх.